Привет! Многие из вас просили меня рассказать вам о Spring Security. Ну, вообще, тема Security, она достаточно сложная. Знаете, она не очень простая. Действительно, чтобы сделать свое предложение безопасным, надо много чего постараться и много чего знать и уметь. Но Spring, как и многие другие вещи, он позволяет нам делать это все намного проще. Да? То есть он упрощает какие-то штуки. И, конечно же, если взять базовую штуку, чтобы прикрутить просто возможность авторизировать пользователя на сайте, это все на самом деле не сложно сделать с помощью Spring Security, но когда вам начинает хотеться сделать что-то специфическое, например, авторизировать не пользователя, авторизировать другие API, да, потом проверять не просто пароли, а там, например, как-то хитро шифровать или проверять какие-то токены, вот тут начинается нюансов. Потому что Spring Security он предлагает нам очень много различных э, всяких мелких вещей, да, которые можно настраивать на ну, всяких компонентов, это что мелкие вещи, да, всяких компонентов, которые можно настраивать, можно подстраивать, можно переопределять и как это все удержать в голове разобраться ну действительно может быть очень сложно поэтому на этих выходных будет благотворительный стрим где я постараюсь вам это рассказать на самом деле я не уверен что все получится даже рассказать за один стрим поэтому возможно мы даже сделаем два стрима но как минимум первый будет завтра уже завтра так что можете к нему присоединяться ну, во-первых, этот э, стрим, это, да, онлайн-стрим, он будет благотворительным, как всегда, как, как все мои другие благотворительные стримы. Что это значит? Для того, чтобы попасть на этот стрим, от вас всего лишь требуется сделать донат на помощь нашим украинским военным, которые сейчас, конечно, защищают нас от этой русской навалы. Э, все очень просто. Внизу в описании к этому видео есть ссылка с реквизитами. Вы переходите по этой ссылке, делаете любой донат, любой суммы, которую вы считаете необходимым, и для того, чтобы помочь нашим украинским военным. Обязательно пишите мне email с указанием времени, даты и суммы доната, чтобы я приблизительно мог вас найти. И я вам пришлю ссылку на завтрашний стрим по Spring Security. Прямо сейчас на этой ссылке, кстати, находится сбор, где я собираю средства для покупки прибора ночного видения для одного из водителей в бригаду, в 72-ю бригаду ЗСУ. Так что присоединяйтесь и давайте же поможем, как говорится, дадим глаза нашим, нашим классным защитникам. Вот, все очень просто. Как обычно, если вы интересуетесь Spring Security, то приходите на благотворительный стрим. Изучайте Java и слава Украине!